Следующая задача 1513 про Винни пуха который съел 20 баночек меда. И это оказалось 80% его запасов. За зиму он съел. Да? Значит, мы берем 20, делим на 80. Этим мы узнаем, сколько будет, чему, сколько баночек будет равен 1%. Чтобы узнать, сколько всего баночек, надо умножить еще на 100. Мы выполняем деление. 20 разделить на 80. 0 целых. 0 дописываем. Дальше. Берем по 2. 80 умножить на 2. Это будет 160. 0 дописываем. И теперь уже берем по 5. Вот. Значит, получается 0,25 умножить на 100. Перемещаем запятую вправо на два знака, получаем число 25. То есть 25 баночек меда было у Винни-Пуха.